Мне 44 года. Лет 30 уже тренируюсь. Были проблемы с спиной, на тренировке дважды срывала спину. Поэтому сейчас много не приседаю. Вес приседаю небольшой, 130 кг на 12-15 повторений. Дело в том, что боли в мышцах после тренировки все знают, что это такое, как мышцы болят. Тем не менее, в последнее время от этого избавляюсь с помощью вот такой вещи от наших пластинок, про которую вы очень много слышали. После каждой тренировки, особенно когда тренирую ноги, после душа наклеиваю их вот сюда, режу пластину пополам, наклеиваю сюда по каждой половинке на внешнюю поверхность бедра. На следующее утро, то есть завтра, мышечной боли будет в разы меньше, чем это было обычно всегда. Сами знаете, мышечная боль приходит примерно через сутки после тренировки. Все, спасибо, у меня тренировка. Привет, друзья! Сегодня 31 декабря 2014 года. У нас сегодня крайняя тренировка в этом 2014 году. Ну, сами видели, мы эту тренировку достойно провели. И завтра будем входить в Новый год с другими планами, с другими целями. Напомню, что первый ролик по спорту вышел почти 2 года назад. Мы там говорили о том, как пластины Power Strips помогают нам в этом железном деле. Ну и сейчас могу сказать вам то же самое, потому что почти 2 года я ими пользуюсь, и после каждой тяжелой тренировки я клею ее себе на поясницу. И даже несмотря на то, что веса в упражнениях достаточно большие, по 200 кг, тем не менее, боли в пояснице, которые меня мучили до этого раньше, они прошли. И поэтому желаю вам всегда здоровья и всегда не болеть. Всего доброго, друзья! С Новым годом!